Всем привет, это ремонт гитар Живой Рок, меня зовут Михаил Абашев, и сегодня мы закончили работу над замечательной гитарой Крафтер. Здесь было очень большое расстояние шестой струны над 12-м ладом, шестой и первой струны были дико завышены, где-то порядка 4 мм над 12-м ладом. Играть было очень неудобно. Значит, сделали полный комплекс работ над ладами. Значит, шлифовочку, торцовку, закатку, полировку, для того, чтобы струнки у нас опустились гораздо ниже. Теперь 1,5 мм над 12-м ладом шестая струна и 1,5 мм первая струна, что очень удобно. Пропитали накладочку лимонным маслом. Над верхним порожком тоже поработали, подкалибровали под каждый диаметр струны, так, чтобы над первым ладом было минимальное расстояние у нас. Подкрутили всю механику колков, теперь у всех колков плавный ход. Отрегулировали анкер, так что играть теперь комфортно и удобно. Струнки здесь эликсир. Поставили здесь нижний порожек костяной, потому что, значит, старый порожек здесь был уже весь проточенный. И вдобавок туда подложены были всякие палки, зубочистки, там пластик, что только там не было. Вот. Здесь сейчас никаких подкладочек уже нету. Четкое прилегание уже идет к кости, к самому дереву. Все, гитарка теперь в полном боевом состоянии. Прожимать барре очень удобно. Очень удобно для начинающего гитариста. Ну, эта гитара и была приобретена нашим учеником, который уже год у нас занимается. И теперь вот решил приобрести уже такой вот серьезный инструмент. Так что пожелаем ему удачи в дальнейшем обучении. И ждем вас в нашей мастерской на доводку ваших замечательных инструментов. Вот, и будем делать из них конфетку, как говорится, да, чтобы играть было удобно, комфортно, и чтобы гитара доставляла вам удовольствие. Все, всем пока, счастливо. Итак, наша гитара Крафтер, тоже в приближенном таком состоянии. Полностью механика колков отрегулирована. Высота здесь минимальная над первым ладом. Проточен верхний порожек, заново переклеен. Полностью торцовка, шлифовка, закатка, полировка ладов. Никаких ямок на ладах сейчас уже нету. Все до зеркала отполировано. Накладочка пропитана лимонным маслом. Прогиб анкера и костяной порожек. Здесь вот мы его сюда установили. Он ровненький здесь, без всяких подкладок.